Включай первую передачу. Отпускай сцепление. Оно не крутится, отпусти сцепление. Вот, все. Вот если строится с места, то или до крика, или до характерного хруста костей. Пон. Все, давай. Еще. Что-то как будто бы нет. Блядь, давай. Ёпта, страшно, блядь. О, что-то вижу. А, это вилка сцепления. А это что за дерьмо? Бля. Ничего не понятно. Давай еще раз. Блин, походу все-таки отсюда открыто. Хорош. Знаешь, я